Самое значительное, что можно сказать, это слон. Подкаст «Нежный слонь». Что он делает? Он начинает верить. Мир, куда уходят мертвые, и мир, в котором живем мы с тобой, соприкасаются. Его обитатели прямо рядом с нами. Люди сильнейшим образом зависят от источников информации, от конструкции реальности, которая создается СМИ. Я просто пытаюсь наладить связь с этим сложным миром. Когда ты стала Денис, я сказал всем твоим коллегам, этим клоунам, либо приводить свои сердца в порядок, либо сдохнуть. Почините сердца или умрите. Приведите свои сердца в порядок. Keep calm and stay woke. Это не может быть зашкварным, когда ты знаешь, для чего ты это делаешь. Фокусироваться на следующем экспериментальном шаге, а не на большой утопической картине. Это не значит соглашаться на меньшее. Но это не совсем движение к большему. Это просто значит находиться там, где вы есть, более интенсивно. Самой взять направление деятельности и бразды управления ситуациями. Историю пишут победители, но переписывают те, кто отказывается забывать. Отсутствие позиции, толерантность, молчаливая солидарность, замалчивание, отвод взглядов, игнорирование по отношению к любому виду насилия – это не что иное, как потворство. Интеллект сам по себе находится под контролем института. Чтобы иметь свое мнение, нужно быть авторитетом. И, на мой взгляд, это слишком похоже на апелляцию к авторитету. Я просто верю, что знания шарообразны, циркулярны и матриархальны. В любое время власть располагается вертикально. Там никогда не бывает настоящей свободы. Я способен. Мой выбор создает мое будущее. Не так все плохо, если не бояться.
Внимание — это человек. Все, что человек, его внимание. Права берут, а не дают. Не позволять себя связывать. Мизантропия максимально опасна даже в самых бытовых мелочных ситуациях, высказываниях и размышлениях. Тем больше людей, которые обнаруживают себя несчастными, потому что они не могут обнаружить себя обладающими абстракцией. Интернальный локус контроля. Когда успехи и неудачи ты объясняешь своими действиями, а не внешними факторами. Это дает чувство власти над хаосом. Как много вещей мы приобретаем потому только, что другие их приобретают, что они есть у большинства. Одна из причин наших бед та, что мы живем по чужому примеру, и что не разум держит нас в порядке, а привычка сбивает нас с пути. Массовая культура диктует нам быть независимыми и ни в ком не нуждаться, потому что это якобы вершина развития человеческой личности. А биология шепчет: друг, твоя независимость — это не финальный этап. Поняв себя и встав на ноги, тебе предстоит вернуться к людям, потому что только во взаимодействии с другими ты сможешь лучше реализовать свой потенциал. Окружать себя надо только теми, кого хочется обнять. Я не могу нести ответственность за чужое душевное состояние. Что мне делать? Как справиться с болью? Чтобы видеть то, что находится перед носом, нужны постоянные усилия. Круто, когда диалог состоит у особей, у которых фундаментом стоит «я не знаю». Это близкий путь к космосу и вокруг него. Ну или просто прикольно и интересно. Грусть. Как нежна она, как верна она, как ненавязчива. Держит тебя за руку. Она исключительно и избирательна. Питает любопытство далеко не ко всем. А влюбляется в единиц. Влюбляется по-настоящему. Влюбляется до смерти. Да и, как говорил Басс Лайтер, бесконечность не предел. Что вызывает эмоции в жизни, то есть. Что не вызывает,
сразу исчезает.